Добрый день всем. Хотела немножко рассказать про свои результаты. Начнем с того, что у меня была хроническая бессонница. На, на вторую ночь, когда я выпила магний водород, я заснула. Я даже не заметила, как я заснула. Утром проснулась, я поняла, что я до утра выспалась. Я говорю, Сауле, неужели я заснула? А я практически не спала уже больше года. Вот так поминутно спала, 5 минут, 10 минут в сутки. Это был кошмар, а не жизнь. У меня онкология. Я прошла 2 операции. Что я могу сказать? У меня иммунитет на нет. И вот, когда я пью магний, я просто оживаю. Я просто живу. И магний мне помог. У меня хронические, конечно, неприятно говорить, хронические запоры. Вот первый день, когда я выпила, вечером у меня уже, короче, я освободилась от всего этого. Результатов очень много. Вот сейчас, когда начинаешь говорить, не все даже вспоминается, а результатов действительно у меня много результатов, у моих подруг очень много результатов. И все довольны. Вот буквально все довольны. Когда я рассказываю своим друзьям, подругам, родственникам, вот сейчас я говорю вот так, вот так, вот так. Вначале, может, они меня не слышали, но сейчас они меня услышали. Когда видят, вот какое состояние у меня, в какое состояние я прихожу, уже спрашивают, а что ты пьешь? Мне 60 лет, и, конечно, возраст не маленький, но сдаваться тоже не хочется. И хочется быть красивой, и не болеть. И я очень довольна. Спасибо компании, спасибо моей Саулечке, моей родной, моей любимой. Если бы не она, я бы, наверное, еще там доживала бы, наверное, в болезнях всю свою. Сайхан что решил? Вчера мы его отрабатывали. Сайхан будет пить. И будет работать, да, я думаю, да? Человек перенес операцию на сердце. У него тоже проблема с суставами, а насчет моих суставов же, я же не могла намаз сделать. Вот это самый главный результат у меня был, Соля, мы с тобой его забыли. Самый первый результат — это то, что я смогла нормально сделать намаз. Я сидя делала намаз. А потом неделю, да, Соля была? После недели приема магния я стала делать намаз, садилась на корточки как надо. И на вот коленях. Это было уже, это просто не объяснить, не передать. А хронический кашель? Вот я же говорю, результата много. А давление? Давление, сахар. Это даже стыдно говорить про все. Вот. Посмотрите на мою Лейлочку. Давление, Лейла? Давление у меня поднималось на сколько? У меня 220, ну стабильно 180. Сейчас? Сейчас у меня редко, когда повышается 150. Редко. А так? 120 на 80? Да, у меня еще и тахикардия, у меня сердечный пульс всегда зашкаливал. Сейчас у меня в основном вот так 87, 85, иногда 92, если на 9-й этаж поднимусь пешком.